Кабачки. Сколько же разных, вкусных и простых в приготовлении блюд с ними можно приготовить. И сегодня мы приготовим тоже одно из самых вкусных и тоже простых в приготовлении блюд. Кабачковые языки. Всем привет! Как вы уже поняли, берем 1-2 кабачка. Отрезаем примерно так, чтобы кабачок был по длине сантиметров 10-12. И стараемся нарезать вдоль кабачка вот такими вот полосками толщиной 3-4 миллиметра. Не нужно их нарезать слишком толстыми. Остатки кабачков не выбрасываем, а делаем точно так же, как показано по ссылке вверху справа в уголку. Нарезанные вот такими слайсами кабачки отправляем в отдельную глубокую тарелку и в тарелку к кабачкам добавляем примерно 30-50 грамм соевого соуса. Затем вот так вот просто руками все хорошо перемешиваем, чтобы каждый кусочек кабачка был покрыт соевым соусом и отставляем в сторонку, пускай дожидается своего времени и маринуется. А мы тем временем подготовим остальные продукты. Если у вас большой помидор, нарезаем его на полукольца толщиной примерно 2-3 мм. Если у вас помидор будет маленький, нарезайте просто на кольца толщиной 2-3 мм. Затем нам понадобится твердый сыр, любой по вашему усмотрению. И его нужно будет нарезать на такие полоски примерных размеров, как вы нарезали кабачки. Затем в отдельную глубокую тарелку добавляем примерно 1,5-2 столовые ложки панировочных сухарей. И точно так же 1,5-2 столовые ложки нужно добавить обыкновенной муки. Сюда же в тарелку мы добавляем соль и перец, все по своему вкусу. Ну а дальше берем ложку и все перемешиваем до однородного состояния. В другую глубокую тарелку вбиваем 2 куриных яйца. К яйцам добавляем 1 чайную ложку паприки, а затем берем вилку и очень хорошо все перемешиваем, так чтобы паприка хорошо размешалась в яйцах. Дальше нам нужно собрать будущую вкусноту. Берем один слайс из кабачка. Наверх укладываем один кусочек сыра. Наверх на сыр добавляем одно полукольцо помидора. Повторюсь, если у вас будут маленькие помидоры, можно положить будет два колечка. Затем опять укладываем кусочек сыра и еще один кусочек из кабачка. Таким образом делаем все остальные, которые вы для себя заготовили. Затем один вот такой вот слоеный кусок, который мы сделали, окунаем вначале в панировку, которую мы готовили. Хорошо окунаем так, чтобы все было хорошо покрыто с двух сторон. Устанавливаем сковородку с подсолнечным маслом на маленький огонь. Дадим, чтобы оно хорошо раскалилось. Затем берем яйцо, которое мы взбивали с паприкой. Берем вот эти кабачковые языки, которые уже хорошо окунались в панировку. Окунаем еще раз хорошо в яйцо с двух сторон и отправляем на сковородку для обжарки на маленьком огне обжариваем с одной стороны 3 минуты переворачиваем аккуратно все на другую сторону затем накрываем все крышкой и обжариваем еще 6-7 минут под крышкой повторюсь огонь должен быть маленьким обжаренные кабачковые языки снимаем в отдельную тарелку и дадим им немножко остыть Перед подачей приготовим очень вкусный соус. Берем 1-2 зубчика чеснока, пропускаем его через чесночный пресс, берем еще небольшое количество либо петрушки, либо укропа и очень хорошо нужно будет все измельчить. Затем в пиалку добавляем сметану, небольшое количество соли по вашему вкусу и очень хорошо все перемешиваем. И просто обалденный чесночно-сметанный соус у вас будет готов. Кабачковые языки нужно подавать, пока они еще теплые. Пока вторая партия жарится, сейчас мы вот это все попробуем. Смотрите, кабачки сами получились хорошо приготовленные, хорошо прожаренные, очень мягкие, очень сочные. А в сочетании со сметано-чесночным соусом все получается просто обалденно вкусно. Пока я пробовал, родным тоже уже не терпелось попробовать такой аромат. Стояли за кадром и просили давай быстрее. Итак, после пробы я понял, что этого всего нам будет мало, поэтому еще два кабачка сейчас придется приготовить. А на этом, друзья, пока что все. Если вам понравилось, поставьте лайк. Не понравилось, пишите в комментариях, что именно вам не понравилось. Пишите также в комментариях свои рецепты вкусных кабачков. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная Кухня. Всем пока, всем до скорых встреч!